На улице Новокузьминская открылся после ремонта театр под руководством Геннадия Чихачева. Сейчас здесь состоится гала-концерт, посвященный открытию новой сцены. Сейчас я пойду туда и узнаю, какие можно посмотреть спектакли ученикам нашей школы в этом сезоне. В фойе театра много людей. Тут есть и взрослые, и дети. На этот концерт приехали даже гости из других театров, чтобы посмотреть гала-концерт и поздравить Геннадия Александровича Чихачева с открытием новой сцены. Этот театр я приехал поздравить прежде всего ребят с тем, что у них теперь будет больше возможностей встречаться с артистами и видеть хорошие спектакли. Вот с этой целью я и приехала. И рада, что тут такие хорошие ребята. Очень душевный, добрый театр и спектакли, которые заставляют чувствовать, что жизнь хороша и бывает добро и счастье в мире. Этот театр был открыт в 1987 году. В первом составе были заслуженные актеры Татьяна Петрова, Владлена Михалкова и, конечно же, режиссер Геннадий Чихачев. В 1994 году театр стал государственным. Мы театр, который занимаемся легким жанром. Мы занимаемся музыкальной комедией, оперетой и мюзиклом для детей и подростков. Такого театра в России больше нет. Есть детский музыкальный театр САЦ, который занимается оперой и балетом, а мы занимаемся мюзиклами, оперетами, музкомедиями почти для такого же возраста, как и театр САЦ. В театре много разных спектаклей для детей и взрослых. Например, «Детектив про репку», «Журавленок», «Золушка», «Оперный калейдоскоп», «Три богатыря». Но есть и спектакли, которые вписываются в школьную программу. Это «Недоросль» по Фанвизину, это «Униженные, оскорбленные» по Достоевскому, это «Женитьба Бальзаминова», Островский. Зрители, которые впервые попадают в театр Чихачева, с удовольствием возвращаются сюда еще и еще на другие спектакли из репертуара. Я не очень давно была в этом театре и смотрела представление «Недоросль». Мне очень понравилось, и мне пришлось еще, вы понимаете, и еще хочется прийти в этот зал, посмотреть другую. Приезжаем третий раз, очень довольны. Нравится, очень да. Нравится. Во-первых, голоса тут изумительные, поют все без всякой фанеры, и очень хороший оркестр. Да. Живой, Живая живьем музыка. играют, поют изумительно. Как славно и чудесно получили нас, и все благодаря лишь мне, коту. Двери дома наконец открылись, я вновь поздравить всех. 2019 год объявлен годом театра, а это значит, что здесь появится больше новых спектаклей. Но самое главное, что театр Чихачева совсем недалеко от нашей школы, так что мы можем ходить сюда после уроков. С вами были Валерия Степанова, Максим Богачев, Степан Гутаров и Елизавета Рассказова, студия «Фокус».